많은 사람들이 모르고 있는 것이 있습니다. Есть то, о чем не знают многие люди. 성경에만 인간의 본질적인 문제가 기록되어 있다는 걸 모르고 있어요. Они не знают о том, что только в Библии говорится о фундаментальной проблеме человека. 사람들은 드러난 문제만 생각하는 거죠. Люди думают только о тех проблемах, которые они видят. 그래서 성경에서는 드러난 문제가 아니라 그 문제의 원인에 대해서 말하고 있어요. А Библия нам говорит о видимых проблемах. Библия говорит нам о причине этих проблем. 근데 그 원인은 영적인 데 있다고 하는 것이 성경의 내용입니다. И только Библия говорит о том, что эта причина заключена в духовном. 왜냐하면 인간만 영적 존재이기 때문에 그래요. Потому что этот человек является духовным созданием. 그래서 영적 존재인 인간은 영적 세계를 반드시 알아야 하는 거죠. Поскольку человек является духовным созданием, он должен знать духовный мир. 바로 이 창세기는 바로 이 영적 세계 이것을 잘 설명하고 있는 것입니다. Книга «Бытие» очень подробно говорит о том, что такое духовный мир. 그리고 지금 오늘 우리가 함께 살펴보고 있는 이 모든 성경의 복음서도 영적인 세계를 말하고 있는 거죠. Также в Библии Евангелие, которое мы сегодня прочитали, говорит о духовном мире. 특별히 창세기 3장이 중요한 이유가 있습니다. И особенно есть причина, почему Бытие 3 глава имеет важное значение. 그것은 근본 문제와 그 해결책에 대하여 기록하고 있기 때문에 그래요. Потому что в этой книге говорится о том, что такое фундаментальная проблема, и говорится о решении этой фундаментальной проблемы. 예, 거기에는 인간이 사단에게 속아서 하나님을 떠난 원죄에 관해서 기록하고 있습니다. В Библии, в книге «Бытие» говорится о первородном грехе, говорится о том, что человек обманулся сатаной и отделился от Бога. 그리고 사단의 권세에 잡혀있는 인간의 비극에 대해 설명하고 있어요. Также говорится о критичном состоянии человека, который обманулся сатаной и находится под его властью. 예, 그리고 지옥의 배경 속에 사는 그 저주와 재앙에 대해서 성경은 말하고 있습니다. Также Библия говорит нам о проклятиях и бедствиях человека, который живет под покровительством ада. 그리고 또 하나는 바로 거기에서 빠져나오는 그 비밀을 성경은 말하고 있습니다. Также Библия говорит о тайне, как освободиться от всего этого. 자, 거기서 빠져나오는 그 비밀 해결책은 성경은 그리스도라고 말하고 있습니다. Тайна освобождения от этих проблем, решение этих проблем – это Христос. 자, 우리가 그리스도를 아는 만큼 우린 지속적인 응답을 받을 수가 있어요. И насколько мы знаем Христа, настолько в постоянстве мы можем получать ответы. 타락에 임했을 때, 인간이 타락했을 때 그 해답으로 창세기 3장 15절에 여자의 후손을 약속해 주셨습니다. Когда человек грехопал, Бог дал обещание, что отправит семя женщины, Бытие 3:15. 노예로 끌려갔을 때 거기에서 해방되는 답으로 출애굽기 3장 18절에 희생 제사라는 답을 주셨어요. Также, когда израильский народ был введен в рабство, Бог дал ответ в виде жертвы крови, это исход 3:18. 포로로 끌려갔을 때 거기서 나오는 해방의 답이 이사야 7장 14절 처녀의 아들이 와서 하나님을 만나게 하는 그 임마누엘이 그 답이다고 말하고 있습니다. Также, когда были введены в плен, Бог ответ на эту проблему, это Сын Божий, который родился от Девы. Это Исайя 7:14, который пришел Иммануилом. 결론적으로 말하면 마태복음 16장 16절에서 그 예수가 그 그리스도로 왔다라는 것이 성경의 모든 내용의 핵심입니다. Ядро всей Библии говорит нам о том, что Иисус пришел Христом, Матфея 16:16. Это есть ответ, который Бог дал нам. 바로 그 예수 그리스도를 아는 것, 그것에 대해서 그 믿음을 갖는 것을 우리는 복음이라고 하는 겁니다. Когда мы знаем Иисуса Христа, когда мы верим в Него, это есть благая весть. 이 복음을 아는 것과 이 복음을 전하는 것은 그래서 우리에겐 가장 중요한 사명 중에 하나예요. И поэтому самое важное призвание для нас – это знать, кто такой Иисус Христос, и передавать Его.
사도행전 20장 24절에서 사도 바울은 복음을 한 이후에 이렇게 고백을 합니다. Деяние 20:24 – это исповедание Павла, которое он провозгласил после того, как познал Иисуса Христа. 내가 달려갈 길과 주 예수께 받은 사명 곧 하나님의 은혜의 복음을 증언하는 일을 위해서는 내가 생명조차도 귀하게 여기지 않겠노라 이렇게 얘기를 하고 있어요. Но я ни на что невзирая не дорожу своей жизнью, только бы с радостью совершить поприще мое служение, которое я принял от Господа Иисуса, проповедовать Евангелие благодати Божией. 왜냐하면 이 복음을 전해야 되고 복음을 들어야만이 세상을 살릴 수 있기 때문에 그렇습니다. Почему так происходит? Потому что только тогда, когда мы слушаем благую весть, когда передаем благую весть, мы можем спасти этот мир. 자, 성경을 보면 예수님을 만난 사람은 어떤 문제를 가졌든 해결됐어요. А посмотрите, в Библии говорится, что все люди, которые встречались с Иисусом, разрешали все свои проблемы. 그래서 그 예수님을 가리켜서 인생 모든 문제의 해결자라고 얘기하는 겁니다. И поэтому мы говорим, что Иисус является разрешителем всех проблем. 이제 각종 불치병에 걸렸던 사람들이 다 치유받았어요. Всякие люди, которые болели всякими болезнями, исцелились от своих болезней. 죽었던 나사로도 살아나는 역사를 예수님을 통해서 갖게 됩니다. Также произошло действие через Иисуса. Даже мертвый Лазарь оживился. 죽었던 나인성 과부의 아들도 예수님을 만나고 살아나는 거거든요. Также сын вдовы из Наина, встретившись с Иисусом, исцелился. 자, 그러면 이런 치유가 그럼 예수님의 사역의 목적이냐? 목적은 아닙니다. Но такое исцеление не было целью служения Иисуса. 이 치유는 더 본질적인 것을 설명해 주기 위한 하나의 도구에 불과한 거예요. Исцеление – это всего лишь орудие для того, чтобы объяснить более важные вещи. 그 본질적인 게 뭐냐? 바로 예수가 어떤 분이냐를 말해주려는 겁니다. А самое важное здесь говорит о том, кто такой Иисус. 자, 이 예수님이 어떤 분인지를 바로 아는 날로부터 모든 영적 문제 그리고 우리의 인생 문제는 해결되기 시작하는 거예요. А с того момента, как мы познаем, кто такой Иисус, начинается решение всех наших проблем. 그 왜 그렇게 될 수 있느냐? 바로 그 예수님이 창조주이시고 그분이 전능하신 분이기 때문에 그렇습니다. А почему так происходит? Потому что Иисус есть Бог-творец, и Он всемогущий. 그래서 빌립보서 2장 10절에 말씀하기를 하늘과 땅 위와 땅 아래에 있는 만물을 복종케 하시는 분이 예수님이라고 말하고 있어요. К Филиппийцам 2:10 говорится, что имя Иисуса – это имя, перед которым преклонится всякое колено небесных, земных и преисподних. 자, 그렇고 보면 이 질병까지도 예수님의 지배 아래에 있다라는 걸 성경은 말하고 있는 거예요. Библия говорит о том, что даже болезни находятся под Божьим господством. 그래서 예수님을 그리스도로 아는 날로부터 인생의 모든 문제는 정상이 되기 시작하는 겁니다. Поэтому с того момента, как вы познаете, кто такой Иисус, с того момента все ваши проблемы будут решаться. 왜 예수 그리스도를 아는 게 이렇게 중요하냐? 그 이유가 있어요. Но почему настолько важно знание Иисуса? Есть причина. 인간은 창조 때부터 인간은 영적 존재로 유일하게 창조된 피조물입니다. Человек – это единственное духовное создание, которое сотворено Богом именно духовным созданием. 창세기 1장 27절에 모든 인간은 하나님의 형상대로 창조됐다고 하는 것은 굉장히 중요한 선언이에요. В Бытие 1:27 говорится, что человек сотворен по Божьему образу. Это очень важное провозглашение. 그래서 인간이 하나님을 모른다. 이것은 그냥 단순한 문제가 아니고요. 아주 심각한 문제가 나타날 수밖에 없다라는 거예요. А если человек не знает Бога, это не простая проблема, это очень серьезная проблема. 마치 물고기가 물을 떠나고 나무가 흙을 떠나는 것처럼 인간이 하나님을 떠나면 그게 모든 문제의 시작이다라는 것을 말하고 있는 겁니다. Как рыбу из воды или корни дерева из земли, так и если человек отделится от Бога, начнутся все проблемы. 그래서 모든 인간은 반드시 하나님을 만나야 되는 거예요. И поэтому все люди обязательно должны встретиться с Богом. 근데 하나님을 만나는 그 유일한 방법이 뭐냐? 그리스도를 믿을 때 되는 거예요. Единственный путь встречи с Богом – это вера в Иисуса.
Христа. 요한복음 14장 6절에서 말씀하기를 예수께서 이르시되 내가 곧 길이요 진리요 생명이니 나로 말지 않고는 아버지께 올 자가 없다라고 분명히 말하고 있어요. А Иоанна 14:6 здесь конкретно говорится, что сам Иисус сказал, что «Я есть путь, истина и жизнь, никто не приходит к Отцу, как только через Меня». 사도행전 4장 12절에는 다른 이로서는 구원을 얻을 수 없다는 게 오직 예수 그리스도를 통해서만 구원을 얻을 수 있다라고 분명히 말하고 있습니다. Деяния 4:12 также конкретно говорится, что только именем Иисуса можно получить спасение, что нам не дано другое имя, которым бы надлежало бы нам спастись. 그래서 인간이 예수 그리스도를 만나면 그때부터 인간의 모든 문제는 다 정상으로 회복되게 돼 있다라는 거예요. И поэтому человек, когда встречается с Иисусом Христом, тогда начинается решение всех его проблем. 그래서 어떤 일이 있어도 인간은 예수님을 만나야 됩니다. И поэтому, что бы ни произошло, человек должен встретиться с Иисусом. 근데 오늘 본문에 보면 우리가 좀 생각할 것이 있어요. Есть то, о чем мы должны подумать, прочитав ключевые стихи. 이 치유라는 것은요, 사실은 믿음이 없어도 일어날 수 있는 사건입니다. Здесь говорится о исцелении, а исцеление может произойти даже без веры. 자, 오늘 본문에 보니까는 이런 말씀이 있어요. 한번 읽어보겠습니다. 예수께서 다시 두로 지방에서 나와 시돈을 지나고 데가볼리 지방을 통과하여 갈릴리 호수에 이르르매 사람들이 귀먹고 말 더듬는 자를 데리고 예수께 나와 안수하여 주시기를 간구하거늘 이렇게 나옵니다. Здесь говорится о том, что приходят в Вифсаиду, приводят к нему слепого и просят, чтобы прикоснулся к нему. 이거 이제 마태복음엔 뭐라고 나냐면 베세데 사람들이라고 이렇게 나오거든요. Здесь говорится, что этот человек был в Вифсаиде. 예, 이 지역 전체가 베세다라는 지역이었기 때문에 베세다 사람들이 이 소경을 데리고 예수님께 왔다 이런 얘기입니다. Ну, то есть, вот это событие произошло в Вифсаиде, и вот жители этого селения привели слепого к нему. 이 사람들이 예수님을 데리고 이제 이 소경을 데리고 예수님께 온 거죠. Приходят в Вифсаиду и приводят к нему слепого и просят, чтобы прикоснулся к нему. 이 베세다 사람들 덕분에 사실은 이 소경은 예수님을 만난 겁니다. Благодаря жителям этого места Вифсаиды этот слепой встретился с Иисусом. 자, 이 맹인이 예수님을 만나는 데는 자기의 의지가 아니었어요. 이 베데사 사람들의 도움으로 예수님을 만난 거예요. Вот этот сам слепой, он не по своей воле пришел к Иисусу. Его жители Вифсаиды привели к Иисусу. 우리가 새신자들은 대부분이 자기의 신앙에 의해서 예수님을 만나는 게 아니라 주변에 있는 기존 신자들의 믿음 때문에 예수님을 만나는 경우가 많습니다. Бывает много таких случаев, когда новообращенные не по своей воле приходят в церковь, начинают верить, но по совету тех людей, с которыми они встретились в своем районе, в своем окружении, по совету тех людей, которые привели его в эту церковь, они начинают ходить в церковь. 그러니까 불신자가 스스로 내가 예수님 만나야 되겠다 이렇게 만나러 오는 경우도 있지만 대부분 주변에 있는 믿음의 사람들 때문에 예수님을 만나는 경우가 많아요. Конечно, бывают случаи, когда сам неверующий добровольно говорит, я хочу верить в Иисуса и приходит в церковь. Но большинство людей приходят в церковь, потому что их кто-то привел, кто-то посоветовал им прийти в церковь. 바로 이 맹인도 사실은 주변 사람들의 믿음 덕분에 치유라는 응답을 받게 된 것을 알 수 있습니다. Также и здесь этот слепой, благодаря людям веры, которые были в его окружении, получил ответ в виде исцеления. 그래서 어떤 방법이든 예수님을 만나야 합니다. И поэтому, какой бы вы метод ни применяли, но любым методом нужно встретиться с Иисусом. 그리고 예수님께서 이 맹인을 잡고 23절에 보면 맹인의 손을 잡음에 그를 마을 밖으로 데리고 나갔다 이렇게 나와요. В 23 стихе говорится, он, взяв слепого за руку, вывел его вон из селения. 왜 예수님은 치유를 하는데 사람들이 없는데 사람들이 보이지 않는 대로 이 사람을 데리고 갔을까 생각해 볼 필요가 있어요. Здесь нужно подумать, почему Иисус для того, чтобы исцелить этого слепого, вывел его из селения на место, где не было людей.
믿음이 없는 사람을 예수님이 국률이 여긴 겁니다. 믿음이 없어도 예수님은 그를 국률이 여긴 건 맞아요. Иисус, даже если человек не верит, относится к нему с жалостью. 근데 이 믿음이 없는 사람이 치유받을 때 사실은 사람들이 보지 않는 것이 사실 더 좋습니다. Но на самом деле лучше, чтобы люди не видели, когда человек исцеляется. 왜냐하면 사람들이 치유만을 보고 오해할 가능성이 크거든요. Потому что большая вероятность того, что люди смотрят, когда происходит исцеление, и они относятся к этому с недопониманием. 착각하게 되면요, 그냥 믿음이 없어도 신앙생활이 가능하구나라고 오해할 수가 있거든요. Люди начинают заблуждаться и думать, что даже если нет веры, достаточно просто вот так вот ходить в церковь и получать исцеление без веры. 여러분, 믿음이 없는 사람에게도요, 하나님의 은혜가 임하면 치유의 역사가 일어날 수 있습니다. Конечно, если Бог даст свою благодать неверующему, у которого нет веры, тоже может произойти действие исцеления. 여기 예수님을 만난 소경은 사실 믿음이 없는 사람이었어요. На самом деле, этот слепой, который встретился с Иисусом, у него вообще не было никакой веры. 예수님이 이 소경하고 대화를 할 때 믿음에 관한 이야기를 한마디도 하지 않습니다. Также, когда Иисус начал разговаривать с этим слепым, он вообще не говорил слова веры. 왜 그랬을까요? Как вы думаете, почему? 예수님이 볼 때 이 소경이 영적인 데에 대해서 전혀 관심이 없다는 걸 아마 알았을 겁니다. Я думаю, что Иисус знал, что у этого слепого вообще не было интереса в духовном мире. 그럼에도 불구하고 주님은 이 소경을 불쌍히 여겼어요. Но, несмотря на это, говорится, что Иисус на этого слепого смотрел с жалостью. 그리고 그에게 예수님은 치유의 축복을 주셨습니다. И Бог его благословил исцелением. 그래서 복음을 모르는 사람에게도요, 하나님의 은혜가 임하면 치유는 일어날 수 있어요. Если человек не знает благую весть, но если Бог изольет на него свою благодать, он получит исцеление. 여러분, 죽은 나사로가 살아날 때 나사로가 믿음 고백을 해서 살아난 게 아니에요. А также мертвый Лазарь, когда он оживотворился не потому, что он исповедовал свою веру. 여기 보면은 예수님께서 이 소경을 치유할 때 눈에 침을 뱉으시고 이렇게 하는 장면이 나와요. В ключевых стихах говорится, что Иисус плюнул в глаза этого слепого. 재미난 게요. 믿음이 있는 사람 할 때는 이런 행위를 하지 않습니다. 믿음이 있는 사람은 말씀으로 치유하고요. 믿음이 없는 사람 할 때는 막 그 불신자들이 하는 방식의 뭔가 이렇게 행위를 하셔요. Иисус исцелял верующих не таким методом, а вот неверующих Он исцелял именно таким верующим, чтобы они что-то увидели. 저는 이걸 놓고 굉장히 생각해 봤어요. 왜 그렇게 했을까? 이런 생각해 봤어요. Верующих Он исцелял словом. И я, прочитав это, я подумал, почему так происходило. 예수님이 이 소경의 수준을 맞춰줬다. 이렇게 보여질 수 있습니다. Конечно, здесь можно увидеть, что Иисус, Он как бы на уровне этого слепого начал исцелять его. 소경이 납득할 만한 행위를 통해서 그에게 치유를 해주시는 장면이 볼 수 있는 거죠. То есть здесь можно увидеть, что Иисус Он начал исцелять этого слепого таким образом, чтобы этот слепой смог это уразуметь. 그리고 24절에 봐도요, 이 치유 과정이 일반적인 치유 과정을 거의 비슷하게 따라가고 있어요. Посмотрите, вот 24 стих, здесь говорится, что сам процесс исцеления Иисуса, этого слепого, похож на процесс обычного исцеления. 믿음이 있는 사람은요, 즉시로 뭐 치유가 되는데 여기는 그게 아니고 처음에는 사람이 나무처럼 보이고 뭐 이런 식의 단계 걸쳐 치유되는 장면이 쭉 나와요. Ну, то есть, если бы верующий сразу исцелился, то здесь говорится, что вначале он видел то, что люди были как деревья, то есть здесь описывается поэтапно, как происходило исцеление. 저는 이 맹인에게 예수님께서 내가 바로 치유의 능력이 있음을
이 과정을 통해서 보여준 것이라고 볼 수 있습니다. И также можно увидеть, что через весь этот процесс Иисус показывал, что у него есть сила исцеления. 근데 예수님께서는요, 이 맹인에게 치유한 이후에도요, 그가 마을로 가지 말라고 이렇게 얘기합니다. И также здесь говорится о причине исцеления этого слепого. Дальше Иисус говорит, не говори об этом в селении. 치유할 때도 사람이 없는데 데리고 가고 치유한 이후에도 사람을 만나지 말라고 자꾸 당부를 해요. 왜 그렇게 То 했을까요? есть здесь для того, чтобы исцелить этого слепого, Иисус сначала вывел его из селения, а после того, как он его исцелил, он говорит, не иди к людям. Почему так? 복음을 모르고 다니면서도 이런 치유가 일어날 수 있거든요. 그런데 이때 잘못하면 이것이 도리어 복음을 가로막는 장애물이 될 수 있기 때문에 그렇습니다. Не зная благой вести, можно получить исцеление, но если сказать об этом людям, и они могут этого не понять, это будет препятствовать только благой вести. 마태복음 16장 1절로 4절에 보면은 바리새인과 사두개인들이 예수님께 찾아와서 기적과 표적을 요구하는 장면이 나와요. Матфея 16:1-4 здесь говорится о том, что фарисеи и саддукеи пришли Иисусу и просили, чтобы Он показал свои чудеса и знамения. 이제 복음에는 관심 없고 단지 내 눈에 보이는 문제 해결하는 거 한번 해봐라. 그럼 우리가 한번 당신 인정할게. 그러면서 기적과 표적을 원하는 그들에게 예수님이 뭐라고 대답하냐면 그 대답이 되게 중요한 이 대답입니다. То есть они говорят, что нам покажи свои чудеса и знамения, покажи, что ты можешь решить эти видимые проблемы. И посмотрите, какой удивительный ответ здесь дает Иисус. 악하고 음란한 세대라고 이렇게 지적하는 장면이 나와요. Он говорит, вы злой род, говорит им. 악하고 음란하다는 얘기는 어디에 해당되는 말이냐면요. 우상 숭배에 해당되는 표현입니다. Он говорит, вы род лукавый и прелюбодейственный. Что это значит? Это слова, обращенные к тем, которые занимаются идолопоклонством. 복음 없는 이적과 표적을 추구하잖아요. 그러면 그게 우상 숭배라는 거예요. Если люди ищут знамения и чудеса, не зная благой вести, то это есть идолопоклонство. 이 세상에는요, 복음이 아니어도 이적과 표적을 나타내는 종교 단체는 굉장히 많아요. В этом мире очень много религий, которые, не зная благой вести, показывают многие чудеса и знамения. 교회도 잘못하면요, 복음은 말하지 않고 막 표적을 보여주고 기적을 보여주고 이렇게 막 신비한 운동을 하는 경우가 있거든요. 그게 사실은 우상 숭배와 같은 겁니다. Также бывает много церквей, которые не знают благой вести, но показывают какие-то знамения, чудеса. Можно сказать, что они занимаются мистикой, а это есть идолопоклонство. 참된 치유는 언제 일어나느냐? 복음을 알을 때 일어나는 겁니다. Истинное исцеление когда происходит? Тогда, когда знаешь благую весть. 복음을 모르는 사람이 치유받았다. 그 사람한테 예수님은 사실 전도하지 마 이 말이에요. 사람들에게 나가서 말하지 마. 그래 사람 만나지 마 이 말이거든요. 마을에 가지 마 이 말은. В ключевых стихах говорится, что после исцеления Иисус сказал, чтобы он шел в селение, чтобы он не шел к людям. Почему? То есть он говорит, ты не знаешь благой вести, поэтому не ходи к людям, не проповедуй. Здесь говорится об этом. 복음 모르고 전도하는 것이 가장 심각한 문제입니다. 그게. Когда проповедует человек, не зная благой вести, это самая серьезная проблема. 그러니까 복음 모르는 사람이 전도하면 무슨 말 할까요? 가서? Человек, который не знает благой вести, пойдет на проповедование, что он скажет? 뭐 우리 교회 좋아요, 우리 목사님 좋아요, 우리 성도님 좋아요. 뭐 이런 얘기 하든가. 그게 안 통하면 뭐예요? 우리 교회 오면 뭐 기적 일어나요, 뭐 이런 얘기 하겠죠. 그러니까 이게 복음 없는 전도는요, 이게 굉장히 위험한 문제가 되는 거예요. Конечно, он может сказать, наша церковь хорошая, наш пастор хороший, наши верующие хорошие. Вот в нашей церкви происходят чудеса. Но человек, который передает который проповедует, не зная благой вести, это действительно очень серьезная проблема. 오늘 사실 이 맹인을 치유한 목적에는 맹인에게 목적이 있는 게 아닙니다. 사실 이 맹인 치유를 통해서 이 내용을 아는 그 제자들과 그리고 오는 세대들이 이 내용을 읽으면서 복음 없는 치유가 얼마나
심각한 문제가 있을 수 있는가를 보여주는 거예요, 사실은. На самом деле, в ключевых стихах целью Иисуса в исцелении этого слепого не было само исцеление, но через это событие Иисус желает показать нам, насколько серьезная проблема, когда человек идет на проповедование, не зная благой вести. 그래서요, 복음 모르고 전도하면 도리어 우상을 심을 수가 있어요. 그게 가장 큰 문제입니다. Поэтому, когда человек не знает благой вести, идет на проповедование, он наоборот сеет идолов, а это самая серьезная, самая критическая проблема. 오늘 본문을 보면요, 다른 사람의 믿음 때문에 사실은 치유라는 응답이 올 수도 있다는 것도 보여주는 겁니다. А в ключевых стихах также можно увидеть, что благодаря вере другого человека можно получить благословение в виде исцеления. 그러니까 여러분, 병자가 치유받고 아픈 자가 회복되고 하는 것은요, 사실은 구원하고는 상관없이 주변 사람의 믿음으로도 가능한 사건이라는 거예요. А когда человек излечивается от своей болезни, вне зависимости от того, получил он спасение или нет, такое может произойти благодаря людям, которые окружают этого человека. 그러나 그건 어떤 의미에서요? 진정한 치유라고 말하기는 없습니다. 진정한 치유는 구원받는 거예요. Но нельзя сказать, что этот человек получил истинное исцеление, потому что истинное исцеление – это когда человек получает спасение. 오직 구원만 자신의 믿음의 고백으로 받는 거거든요. А спасение человеку дается только тогда, когда он исповедует его. 자, 요셉의 믿음 때문에 보디발 집에 복을 받았어요. 그렇다고 해서 보디발이 구원받은 거냐? 그건 또 다른 얘기예요. 보디발 구원받은 건 아니에요. 보디발 집이 복을 받은 것뿐이지. Также вот в ситуации с Иосифом, благодаря вере Иосифа, дом поле Патифара получила ответ. Но это не значит, что фараон получил спасение. Это уже другой разговор. А здесь говорится, что благодаря вере Иосифа его поле получило благословение. 백부장의 믿음 때문에 병 들어가고 죽어가던 하인이 치유받았습니다. 그렇다고 그 하인이 사명자가 됐고 하인이 구원받았냐? 그건 다른 얘기예요. 그렇지 않습니다. Также есть события, когда слуга сотника получил исцеление. Но здесь не говорится, что здесь этот слуга стал призванным, что он там стал служителем каким-то. Это уже другое. Здесь говорится о том, что именно через веру этого сотника этот слуга получил исцеление. 그래서 복음 모르는데 응답받았다고 사명자가 될 수 있느냐? 그렇지 않습니다. И поэтому вот когда человек проповедует, не зная благой вести, это еще не значит, что призванный. 사명자는요, 완전 다른 차원의 영적 세계의 축복을 받은 사람이 가능한 거예요. А призванным может стать человек, который получил ответ относительно духовного мира. 사도 바울은 자기 병이죠. 자기 몸에 가시가 있다고 그랬는데 그 자기 병은 못 고쳤어요. 다른 사람 병은 고쳤는데 그러나 사도 바울은 시대 최고의 사명자가 됐어요. Павел, несмотря на то, что он исцелял других, но он не мог исцелить свою болезнь. И он говорит, дано мне жало в плоть. Но, несмотря на это, он стал великим благовестником. 우리 성도들이 가장 큰 착각이 뭐냐면 이거예요. 내가 예수 믿고 건강도 뭐 응답 못 받았고 경제 응답도 못 받았고 뭐 자녀들이 그렇게 뭐 출세한 것도 아니고 그냥 제가 무슨 사명을 감당합니까? 이런 이상한 이야기를 하는 거예요. 여러분, 그 경제 축복이라든가 건강 축복이라든가 자녀 축복이 반드시 그게 사명과 직결된 사건은 아니에요. Вот верующие часто в чем заблуждают? Они думают, вот я получил спасение, но у меня нет здоровья, я не получил ответ в финансах, и мои дети там не живут как-то хорошо, но вы должны знать, и потом говорят, какой я там призванный, но вы должны знать, что стать призванным, это не зависит от того, какое здоровье у вас, какие деньги есть или что происходит с вашими детьми. 그러니까 복음 없이도 강남에 가면 세상으로 말하는 물질이니 건강이니 이런 축복한 사람, 그 사람들이 다 사명자가 됩니까? 그건 아니에요. 영적 세계를 알고 구원받은 자만 사명자가 될 수 있는 줄 믿습니다. Вот вы пойдите, посмотрите в городе к нам, там очень много людей, которые
живут в достатке, но это не значит, что все они призваны. А призванным кто может стать? Только тот, который получил спасение и который знает духовный мир. 그래서 예수님은 복음 없이 지금 이 믿음도 없는 이 소경이 치유받았어요. 그거 가지고 이 동네 저 동네 다니면서 떠들지 말라고 입단속 시키는 겁니다. 너 쓸데없이 돌아다니면서 떠들으면 이건 도리어 하나님의 누가 돼. 넌 가만히 있어 그냥. 치유받은 것으로 그냥 넌 족해라. 이렇게 당부한 거라고 볼 수 있는 겁니다. И в ключевых стихах здесь говорится, что этот слепой без благой вести, без веры получил исцеление. А дальше Иисус говорит, что не ходи в селение. То есть Он говорит, до того, как не появится вера, лучше не ходи в селение, не проповедуй. 그럼 누가 진정한 사명자일까요? А кто является истинным призванным? 마가복음 3장 13절로 15절에 보면 예수님께서 이렇게 얘기합니다. 원하는 자를 불렀고 자기와 함께한 그 사람들이 사명자라는 거예요. Марка 3, 13, 15 говорится, что Иисус призвал, кого сам хотел, чтобы быть вместе с ними. Вот такие люди, которых Иисус призвал, это и есть призванные. 여러분, 구원을 받았다는 것은 하나님이 택하여 부르지 않고는 불가능한 거예요. 그래서 하나님이 원하는 자가 된 거예요. Спасение невозможно получить, если Бог тебя не избрал и не призвал. Поэтому говорится, что призванным может стать только тот человек, которого Иисус призывает, потому что сам хочет. 그러니까 여러분 지금 난 예수가 그리스도를 믿어져 그러잖아요. 그럼 여러분은 하나님이 원하여 택하여 부른 자라는 겁니다. Я верю в Иисус, это то значит, если вы так говорите, что вы верите в Иисуса, это значит, что Иисус сам хотел вас призвать, и поэтому Он призвал вас. 그리고 두 번째는 자기와 함께하는 자가 사명자입니다. Также призванный это кто? С которым Иисус пребывает вместе. 그들에게 주님이 부탁하는 거예요. 나가서 전도도 하며 귀신을 쫓은 일도 하라고 이렇게 얘기하는 겁니다. И дальше говорится, что Иисус обращается к ним с просьбой: идите на проповедь и изгоняйте бесов. 그러니까 병 고쳤다고 전도자가 되고 돈 좀 벌었다고 전도자가 되는 게 아니고 구원받은 하나님의 자녀 그리고 하나님과 함께하는 자가 시대 살리는 전도자 영적 서밋의 응답을 받게 되는 줄로 믿습니다. Благовестником человек становится не потому, что у него есть деньги или он в чем-то преуспевает. Благовестником человек становится, когда Бог делает его чадом и когда Бог его призывает, потому что сам хочет. Только человек, который знает это, может стать призванным. 자, 여러분 옆에 있는 분에게 그 영적인 정체성을 좀 확인시켜 주세요. 당신은 구원받은 전도자입니다. Поэтому скажите рядом сидящему человеку, что ты благовестник, который получил спасение. Проверьте духовную идентичность друг друга. 한 번 더 합시다. 당신은 하나님께 택함 받은 사명자입니다. Скажите друг другу, ты избранный человек, избранный Богом. 그러니까 여러분 하나 응답이 있네 없네 이 말을 이제부터 하면 안 돼요. 지금 이 맹이 이게 벙어리가 좀 말 좀 했다고 해서 그게 대단한 거라고 예수님은 말하지 않아요. 그건 대단한 게 아닙니다, 사실. И поэтому не нужно говорить разные слова. Вот то, что Иисус сделал со слепым, это непростое дело. 그래서 이러잖아요. 어디 가서 그거 말도 하지 말라고. 사람한테 말도 꺼내지 마 이 얘기예요. 근데 이 다른 것 구원받은 하나님의 자녀는요. 전 세계를 다니면서 떠들어야 되는 거예요. 그게 그만큼 다른 겁니다. 여러분은 축복받은 하나님의 전도자인 줄 믿습니다. Иисус говорит, не ходи в селение, то есть не говори никому ни о чем. Конечно, мы наоборот должны говорить о благой вести по всему миру. 자, 말씀을 맺습니다. 복음으로 참된 치유를 받아야 합니다. Заключение. Только благой вестью нужно получить истинное исцеление. 그러니까 주변 사람의 믿음 때문에 받는 은혜는 그건 사실은 그건 그냥 너무 뭐라고 할까요? 참 그냥 최하의 은혜예요. 그거. 주변 사람 믿음 좋아가지고 내가 덕 좀 보는 거 그거에 만족하지 않기를 바랍니다.
Я желаю, чтобы вы не радовались тому, что вы получаете исцеление благодаря вере других людей, потому что можно сказать, что это такой самый низкий уровень. 치유를 받든 안 받든 한 시대를 살리는 전도자의 응답을 받는 것이 최고의 치유인 줄로 믿습니다. Я верю, что самое лучшее исцеление – это стать благовестником, который исцеляет всех людей в мире, вне зависимости от того, сами ли вы получили исцеление или нет. 왜냐하면 나사로는 죽었다 살아났잖아요. 근데 또 죽었어요. 나중에 뭐 노환으로 죽었던 사고로 죽었던 또 죽었잖아요. 그러니까 그거는 일시적인 거라는 거예요. 그러나 구원은 영원한 겁니다. А Лазарь, он умер, но Иисус его оживотворил, но в конце концов Лазарь же все равно или из-за возраста, или из-за какой-то аварии умер. Поэтому вы должны знать только о том, что спасение является только вечным. 그러니까 참된 치유는 뭐냐? 나의 근본을 바꾸는 거예요. А что такое истинное исцеление? Это тогда, когда вы меняете свою основу. 창세기 3장 나 중심에서 하나님 중심으로 인생이 바뀌는 거 그것이 진정한 치유예요. А истинное исцеление – это когда из Бытия 3 главы, из сосредоточенности на себе, вы переходите на сосредоточенность только на Боге. 창세기 6장의 물질 중심에서 구원 중심으로 바뀌는 것이 진정한 치유예요. Истинное исцеление – это Бытие 6 глава, когда вы из сосредоточенности на материальном переходите на сосредоточенность на спасении. 창세기 11장의 바벨탑이라고 하는 성공과 명성 중심이 아닌 하나님의 나라를 위한 하나님의 계획 중심이 최고의 치유입니다. Бытие 11 глава – это события Вавилонской башни. Люди были сосредоточены только на успехе и медитации. Мы же должны сосредоточиться только на Божьем плане, на всемирной евангелизации. 이런 치유가 일어나려면 일단은 믿음이 생겨야 가능하거든요. 말씀이 내게 믿음으로 들어와야 이런 치유가 일어나는 거죠. Такое исцеление когда происходит? Только тогда, когда мы верим в Божье Слово. 그래서 예배 성공이 그리 중요한 겁니다. Насколько важное значение имеет успех на богослужении. 말씀 묵상이 그래서 중요한 거예요. Настолько важное значение имеет размышление над Божьим Словом. 그때부터 말씀은 나의 삶을 통해서 성취되는 것을 보게 될 것입니다. Когда у вас это будет получаться, тогда через свою жизнь вы увидите исполнение Божьего Слова. 오늘 또 최고의 말씀 성취의 응답 속에 있는 여러분 되기를 주의 이름으로 축원합니다. Благословляю вас, чтобы сегодня вы находились в благословении исполнения Божьего Слова. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя. 우리가 보여지는 표면적인 치유가 아닌 근본적 치유의 비밀을 알게 하시니 감사합니다. Благодарим Тебя за то, что Ты помог познать нам, в чем заключается фундаментальное исцеление. 그래서 하나님이 원하시는 237 5천 종족 살리고 세계 복음화 하는 데 쓰임받는 참된 치유자의 응답 속으로 들어가게 하옵소서. Сделай так, чтобы мы вошли в ответ людей, которые получили истинное исцеление для того, чтобы спасать 237 стран. 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Молись именем Иисуса Христа. 아멘.